Всем огромнейший привет, с вами я, Мирослав, и сегодня мы будем играть во вторую главу Метели Эмили. Да-да-да. Ну вот, короче, я уже тут чуть-чуть знаю, что делать. Вот. Нам вот так. Так, всё, быстренько. Все, сейчас я надеюсь, все пройду с первого раза. Идем. Нужно поскорее найти выход. Да, я согласен. Вот смотрите, знаете, что я вам хочу сказать вот про этот ящик? Вот вы, допустим, играли в катки, вот, у вас был пароль 741, например, возьмем, да? И вот, этот пароль может меняться, ну, сыграл ли ты 5 каток, 6, а может он вообще не меняется. Вот у меня был пароль 905, вот смотрите, он подойдет сейчас. Подошел. Вот он может не меняться вообще. Может он вообще не меняется. Если ты удалишь игру и заново скачаешь, может что-то не меняется. А может и не поменяется, я не знаю. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи-пи. Проклятие. Ты что там шумишь? Бежим сразу. Возьмем ручку хотя бы. И бежим. Нужно вернуться обратно в камеру. Я ничего не успел. Все? Поймал. Нет, не поймал. Надеюсь, он ничего не заметит. Я думаю, дверь не закрою. Ручку продолжаем. От лифта. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Скорее бы, кстати, в Schoolboy бы вышел бы второй баг, ты уже достался. В Метели я еще, конечно, буду играть, а вот Schoolboy как-то больше хочется акт второй. Что же там будет? Мне интересно. Ладно. Побежали делать. Тыц. Быц. Я, кстати, никогда не открывал вот этот вот ящик с аптечкой. Хочу попробовать его открыть. Конечно же, ничего. Кстати, у вас один момент, у вас только один шанс, что вы сможете дополнить масленку с этим. Ну, масленку маслом наполнить, это у вас только один шанс, потому что он только один же раз относит. Да? Да. Вот, мне нужно ведро, кстати, а где оно? Вот, так, сбег. Ведро откуда делось? Ведерко! У меня ведерко исчезло. Помогите! Подождите. Я буду помучиться. Дверь. Сейчас выключу. Где эта моя штучка-то быть? Давай. А, я, похоже, понял. Она может в этой комнате быть. Усили. Угадал. Так. Бежим за водичкой. Открываю двери. Ладно, это дверь щеколда. Это не без ключа. Вот наберем горячий. Ничего холодного, ничего себе набрал горячего. Так, бежим дальше. Так, масленка кыс-кыс. Масло. Бежим дальше. Тут. Смазываем ветер. Сейчас мы перекрыли эту, да? Сейчас вот эта штучка. Нет! А что за черт? Так, кусачки. Плоскогубцы. Что за чёл? Что за чёл? Так, где может лежать предохранитель? Я даже не знаю. Потому что у меня... Можно реально быть такой, что предохранитель у игрока сохранился? Пипи.
Идиот, плетется. Давай сюда. Да, молодец. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Давай, газуй сюда. Ну, вроде все на А месте. все не на месте, может я что-то забрал. Плоскогубцы я у тебя украла, понял? Плоскогубцы. Они важные, очень важные плоскогубцы. Блин, а где может предохранитель быть? Кто знает? Где предохранитель-то может лежать? Я даже не знаю. Предохранитель? Может он уже стоит? Нет. У меня предохранитель. Вообще крутяк. Хотя он чаще, знаете где? Сам покажу. Не надо. Давайте дверь откроем пока. Чтобы было лучше сходить там, заходить, не выходить. Ну что тут предохранитель? Куда он делся? А вот это что за раствор? Сначала нужно поднять вниз. Так, где предохранитель? Я что-то не понимаю. Все. Я кипю, я скипел. Где этот? Предохранитель-то где может лежать? Не понимаю вообще. Кто знает, где предохранитель лежит еще? Что тут где-то валяется? Что вообще у меня голова не варит, где может лежать предохранитель? Вот он чаще отсюда падает. Вот отсюда сюда падает. Сейчас вот тут нету. Здесь кусачки. Плоскогубцы. Мы откусили! Вы знаете? А, да, вы знаете. Вот он и предохранитель, мы откусили. Осталось самое сложное. Сделать 24 вольт. Короче, кто в меня верит, ставьте лайк. Кто не верит, ничего не делайте. Так, нам понадобится 10, 6, 4, нет. Так, наверное. Нет! Дайте 4 тогда. Нет. 4 не считаем, 5 считаем. Нет. Может вот этот не считаем наоборот? Нет. Все. Вот этот вот. А этот не берем. Нет. Нам сейчас не пригодится, может? Это пригодится. Что-то у меня опять мозги не варят. У меня скипят. Для включения требуется 24 вольт. Может 25? Нет! Как собрать 24 вольт? У меня голова вскипела. Кипит голова. Она не понимает, что делать. Помогите. Может все? Нет, нужны какие-то вот эти вот. Мне кажется, вот эти вот нужно убрать и получится 24. Нет. Наоборот, это самое сложное задание, которое я либо когда делал. 2. Не, давайте не будем читать это, а возьмем. Я что-то ничего, у меня голова просто не идет. Мне кажется, вот что-то из этих вот цифр нужно сделать. Вот, как бы вам сказать. Вот из 3, 5, 2. Что-то из них нужно. Я вот сейчас думаю и не понимаю. Может как-то. А если вот это убрать? Так. Не получается. Значит, я вот так посчитать. 20. Нет. Это точно включить, а это выключить. У меня экран, видели, как-то повернулся так. Все, у меня голова не варит вообще, у меня не варится голова, просто у меня кипит голова, у меня там суп варится. Что делать? Это сложное задание, мне кажется. Собрать 24 вольт, может так? Нет!
Что-то, мне кажется, для вас это супер легкое задание, а я что-то вообще тупи. Через тупи. Вообще не понимаю, как это сделать. Да! Это вообще есть раствор, это мы сейчас раствор возьмем. Почему? Ладно, время заходит. Здесь он не спалит. Раствор, 245. Не знаю, мы собрали этот раствор. Блин, эта глава сложнее, чем Аон даже. А? Хотя Аон это самая легкая. Так, погоди-ка. Аон просто изи. Давай. Здесь кто-то Я был? ничего не делал, но умоляю, пощади меня. Ну, вроде все на Спасибо месте. тебе. Я думал, что... Кто описал решетку? А я даже знаю, куда этот раствор применить, наверное. 7, 9, 5, 6. Все, короче. Мне так голова кипит. У меня там суп варится, борщ. Я, короче, пошел это записывать где-нибудь. Ну, например, возьмем вот фломастер. Я взял фломастер, просто хочу это записать. Ручку вот взял. У меня даже есть на чем написать. 7, 9, 5, 6. Все. Осталось нам выманить этого чудовища. Это чудовище. Выманить его. Включить долбаный компрессор. Быстро взять ключ-карту. Твою же. А, что за шум? Все, остались. Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Да, согласен с тобой. Просто шарит. Ну, я это и хотел сделать. У меня код есть. Все, мы сейчас сбежим. Я вам отвечаю, мы сбежим. Ну, даже если не получится, думаю, открыть дверь. Пожалуйста, засчитайте, что мы сбежали. Долбаный компрессор. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не 7, выбил дверь. 9, 5, 6. Ключ-карта! Валим! Мы сбежали. Думай быстрее. О чем думать? Сбежали! Имба! Фу, ну ладно, с вами был я, Мирослав. Почему плохая концовка? Мы сбежали от него. Ладно, с вами был я, Мирослав. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Впереди нас ждет еще сложнее глава. Это Юджин. Я даже сам не знаю, как ее пройти. Всем пока.